Глаукома є однією з найгостріших проблем сучасної офтальмології. Це захворювання небезпечне тим, що призводить до повної та безповоротної втрати зору. На сьогодні близько 10-15% хворих на глаукому навіть після проходження якісного лікування приречені на сліпоту. Як діагностувати та попередити це захворювання, дізнаєтеся в розмові з ранковою гостею. Тож, в гостях у нас сьогодні лікар-офтальмолог вищої категорії Катерина Гущина. Доброго ранку вам, Катерино. Дуже дякуємо, що ви завітали до нас. Спробуємо сьогодні дізнатися більше взагалі про те, як діє наш зір, як працює наше око для того, щоб розібратися, що ж це за хвороба, така глаукома. Отож, що це таке? Давайте напевно з визначення і почнемо. Що таке глаукома? Глаукома від слова грічка «глаукомус». Что это, означает? это означает, что цвет морской волны или лазорный. Mm. То есть при остром приступе глаукомы роговица приобретает такой сине зеленый оттенок. Uh -huh. И когда впервые увидели такое состояние глаза, его назвали глаукомой. Цикаво. Отсюда название, да. Интересно. Ну, вообще, почему, где оно берётся, почему изменяются эти изменения и вообще, на что Почему а возникает, да. так, так, Ну, конечно, для того, чтобы понять, Яким почему причин? так происходит, да, нужно хотя бы немножечко узнать структуру глаза, строение глаза. Добре. Я бы на таком уровне рассказать Чтобы що, да? всем было так. понятно, так. что происходит так. и что нам нужно, почему это происходит mm -hmm. и что ожидать. Если мы возьмем мяч так. и просто срежем верхушку мяча, угу. и, по, и на место среза мы прикрепим циферблат с часовым стеклышком, вот где-то такая примитивная структура глаза. То Сейчас. есть часовое стеклышко прозрачное, это роговица, угу. циферблат это радужка, когда мы смотрим цвет глаза, да, угу. и подсведение зрачок, это отверстие. И само глазное яблоко, оно форму шара приобретает. Это склера, белочная оболочка, которую мы видим, да, сосудистая оболочка, которая питает. И обязательно сетчатка и зрительный нерв, которые принимают участие в акте зрения. Угу. Но при глаукоме нам важны некоторые структуры. Прежде всего, вот в том месте, где стеклышко соединяется с циферблатом, роговица с радужкой, да, есть угол по кругу. Так. И вот в глазу точно так же имеется этот угол. И при глаукоме очень важно состояние этого угла и количество жидкости, которое находится внутри глаза. А что а там изменится? Чему, чему взагалі так бывает, что появляется эта так называемая глаукома? Внутриглазная жидкость, есть структуры, которые продуцируют эту жидкость, а есть дренажная система, которая выводит эту жидкость Понятно. из глаза. И когда баланс нормально, да, сколько продуцируется, столько и выводится, угу. нормально сохраняется внутриглазное давление, потому что внутриглазная жидкость это внутриглазное давление поддерживает. Вот когда возникает дисбаланс, а дисбаланс возникает в том случае, когда либо у нас от, отток нарушен. А отток у нас нарушен может быть в двух случаях. Либо дренажная система у нас патологически угу. изменена, либо доступ к дренажной системе у нас нару... нет доступа. Так. То есть давайте тоже такое сравнение. Мы открываем кран, угу. раковину течет вода. Она не собирается. Почему? Потому что хороший куда-бихты, угу. есть хороший отток. Угу. Вот когда идет закупорка оттока, доступ есть у нас, она не закрыта. Но течет вода, в раковине собирается вода, потому что доступ... Зрозуміло. Либо мы закрываем пробкой, угу. и, до, и опять вода набирается. Вот так же и в глазу. Есть доступ. Но дренажная система патологически изменена. Uh -huh. Это мы называем открытоугольная глаукома. А когда закрыта, как пробка раковина, закрыт доступ, хотя дренажная система хорошо работает, а доступа нет, это закрытоугольная глаукома. А чему изменяется колер? Вот если это просто питание ну, от поганого витоку или притока, из этой… Цей... чего у вас? Э, ну, от, Радужки, так, почему так, так, роговицы, почему было название? Так, так, так. Но Внутриглазная жидкость, когда она собирается, она оказывает свое действие на глаза. Угу. И глаз в результате чего снижается зрение, сужается поле зрения. Каким образом оказывает воздействие? Ну, глаз это структура, которая не растягивается. То есть мы говорим склера, она плотная оболочка, она не растягивается. Угу. И когда внутриглазная жидкость собирается в глазу, то она давит на структуры глаза. И эти структуры глаза, вот если мы давим на сосуд, допустим кровотечение, если придавить кровотечение что останавливается? Вот так. А если внутриглазная жидкость в большом своем объеме собралась и давит на сосуды, то прекращается тоже кровообращение и прекращается э, питание всех структур глаза. Кроме того, давит на сетчатку, на зрительный mm -hmm. нерв, и они атрофируются. Это приводит к снижению зрения и к сужению полей зрения. Mm. То есть э, поля зрения, сужения мы видим ну, на 180 градусов, скажем так. На 180 градусов? Да-да-да, да, да, ну, да, да, примерно да, примерно. да, да. Когда сужается Я поля бачу, зрения, бачу, да, бачу. да, да. Когда поля зрения сужается, у нас сужается как бы обзор. Uh -huh. І тому може допустим на любов на такому прикладі теж можна привести. Ви знаєте, пробачте, що я вас прив'ю. Mm -hmm. Мені здається, що у чоловіків завжди з цим проблема, коли вони шукають якесь там масло в холодильнику, вони бачать тільки ось так, а ось так не бачать. Ну це так. Ну так сожалінням на укома таке заболівання, що ведеться оле там там по по справжньому дійсно так відбувається. Там по справжньому збивзабв дійсно збувається таке. Uh, ведет к снижению зрения, к сужению полей зрения. Uh -huh. И это заболевание протекает очень незаметно, что больные даже не замечают. А как вообще узнать, что все у меня нормально, или у меня уже началась глаукома? Uh, ну, глаукома ну, – это такое коварное забыть, заболевание, которое ворует зрение. Бороют. Если еще именно гирше стал зер, то это означает, что может быть Сейчас подождите, не. вы смотрите. Глаукома ⁇ это заболевание, при котором идет постепенное снижение зрения так. и очень медленное. Угу. И человек практически не замечает. Чаще всего 30% больных узнают, что у них глаукома, только потому, что случайно закрыли зрячий глаз она не зря увидели, что один глаз у них не видит. 30 процентов. То есть это за, давление, внутри э, глаукома это такое заболевание, которое просто уничтожает зрение, скажем так, и человек этого не замечает. Вот в этом коварство глаукомы. Цикаво. То есть, если у меня, вот я, я, как вы говорите, я пометил, что у меня там одно око гирше бачить. Это уже так... поздно. А уже поздно? Это и, уже... уже поздно. ничего не можно вырешить. Это уже потеря зрения навсегда. Если это глаукома... Если это глаукома... лекарь может вызначить, подивившись просто в око, или как? Да, да, Значит, да. да якісь... Если это глаукома, то есть определенное состояние глаза глазного, дна, когда мы видим, это на глазном дне, изменения характерны уже для такой поздней стадии глаукомы, когда ничего сделать невозможно, и вернуть зрение уже невозможно. Ого, а что а делать? Ну, як, Но як, взагаля... очень важно знать ранние признаки глаукома. Ой, вот то расскажите да. нам про них. Ну, тут тоже. У, -то, у меня уже паника, да? я <с burp> не знаю, что Да, вы знаете, это тоже ловушка получается, потому что ранние признаки глаукома мы испытывали всем. Это, да, это и чувство тяжести мы испытывали в глазах, да, чувство тяжести век мы испытывали, да, небольшое затуманивание мы испытывали, чувство дискомфорта, мушки плавали перед глазами, да, и это все у нас было, но это не было глаукомой. Просто глаз всегда реагирует вот таким вот образом. Угу. Но, да, мы думали, что это усталость, да? мы думали, что это наша головная боль, остеохондроз, долго засидели за компьютером. Вот мы думали, почему-то оправдывали все свои симптомы именно таким вот образом. Но при глаукоме это происходит немножечко затяжнее, то есть это длительнее эти симптомы ага. держатся. Да? То есть они не, не, не проходят с теми обычными методами, от которых мы избавлялись от того, что у нас было ранее. И вот когда мы встречаемся с этими симптомами, мы на них не обращаем внимания. Потому что они у нас были раньше. Ну так. Да, они так. нас не тревожили, все приходило, все нормально было. И мы опять не идем к врачу, сидим дома этот процесс, если глаукома, то это все продолжается. То есть, как только есть какие-то все-таки затяжные обязательно, проблемы, как только идти любые далеко. проблемы возникли, обязательно прийти к окулисту. Угу. Пусть это не будет глаукома, но лучше пройти обследование. Да, ну, краше халика, скажи, все, все нормально, не сиди за компьютером да. долго, и все будет хорошо. Да, так. есть сейчас у нас очень тонкие методы диагностики, которые можно определить раннюю глаукому на ранних этапах. Uh -huh. Поэтому, если якщо є якісь проблеми, є какие то чувства дискомфорту, что то возникло, то звісно, лучше сразу обратиться к врачу. Як вона лікується? Як взагалі, от чи, чи можна от на ранніх етапах? Я так зрозумів, уже що коли вже там уже далі, коли вже пізно, як ви кажете, то вже лікувати не можна, чи можна все ж таки? Но, чи все ж таки лікувати треба тільки коли почалося? Ні, лікува лічити нужна глаукому независимо от стадии заболевания, потому что на, даже Правда. на поздних стадиях есть какой-то остаток зрения или поля зрения, которое нужно поддерживать. Да. Угу. Но основное лечение глаукома это медикаментозные, угу. то есть это глазные капли, угу. то есть э, есть специальные капли. Очень много сейчас капель, которые можно подобрать для того, чтобы снизить глазное давление. Либо это идет уменьшение продукции жидкости в глазу, либо улучшается отток mm -hmm. из глаза. Либо, если бывают камбли такие комбинированные, то есть в одном флаконе два вида капель, то есть они разные по механизму действия и тоже помогают для того, чтобы нормализовать внутриглазное давление. Но а лицемаевый это самый лекарь? Это только идет подбор, причем подбор в стационаре с четким контролем, mm -hmm. да, потому что если подбирать это в условиях поликлиники, да, то мы можем измерить внутриглазное давление в определенное какое-то время. Uh -huh. А в другой момент мы просто не знаем, как себя ведут, давление, как ведет uh -huh. В глазу. Mm -hmm. Поэтому это важно стационарное обследование, стационарное наблюдение. Кроме того, если уже капли не помогают, бывают такие случаи, как затяжная глаукома, mm -hmm. то применяется либо лазерное лечение, либо уже хирургическое лечение. Mm -hmm. То при хирургическом лечении уже делается искусственный дополнительный отток внутриглазной жидкости. Цикаво. А, ну, может быть, вы подкажете, яки взагали кто в группе ризику. От які професії, хто може взагалі мати проблеми з цим? Ну чи можливо в... там у чоловіків це більш так яскраво виражено, чи у жінок діти старші люди? Как бы вы сказали? Ну, можно сказать, что глазной, в зоне риска находятся больные после 40, ой, люди после 40 лет. После 40, после 40 лет, да. да. Но там интересное, что глаукома может быть наследственным заболеванием, а, генетически да. предрасположенным, да. У -у -у. И поэтому, если это есть у больных, кто-то из родных страдает глаукомой, то необходимо уже контролировать внутриглазное давление после 35 лет, обращать у -у -у. на это внимание раз в год к окулисту на осмотр и на внутриглазное давление. Кроме того, гиперметропы, то есть дальнозорки, больные, которые, ну, пациенты, которые носят плюсовые стекла вдаль. Угу. В норме мы говорили глазное яблоко, Круглые, да. а те, кто носят плюсовые стекла, они немножко сплющенные. Да, да, да. И когда мы говорим об угле передней камеры, об этом угле, о котором мы говорили, через который жидкость вытекает, да. то есть при сплющенных глазах вероятность сужения угла больше. Uh -huh. и поэтому в раз... возможно там развитие именно когда полностью закроется угол закрытоугоьной глаукомный, и соответственно острого приступа и именно при остром приступе когда полностью закрывается угол вот тогда идет за счет отека скопления жидкости идет вот это свечение роговицы о которой мы говорили uh -huh. что она является э, uh -huh. в цели сине голубое вот разумел, разумел. Кроме того, кто страдает сопутствующими заболеваниями, это гипертония, это сахарный диабет, ну, это, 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 это атеросклероз, гипотония да? на обменные процессы. Люди, которые курят, принимают алкоголь, образ жизни, влияют все на то, что изменяется и структура глаза, и обменные процессы. Глаз — це дуже тонка структура. Ну і кажуть от берегти як зіницю ока. Так в око всі бережуть дуже, тому що розуміють, як це так Богом закладено в нас. Ну, в нас залишилась буквально хвилинка. Розкажіть, можливо, якою є профілактика цього захворювання? От, можливо, кілька порад дайте. Що не можна робити? Я не знаю, можливо, там комп'ютером не можна користуватися. Діло в тому, що такою можуть бути рекомендації. Но обязательно обращайтесь к врачу после 40 и 35 лет. Угу. А здоровый образ жизни – это самое главное. Это вплывает Это очень, очень, да, очень оказывает свое влияние. И здесь хотелось бы сказать, что вот такая вот мысль у меня, что если бы чарльз дарвин был окулистом, он никогда бы не создал теорию эволюции. Серьезно? Да, потому что зрение, орган зрения глаз – это такая уникальная структура. Который говорит о том, что это может быть создано только Творцом. Mm -hmm. И поэтому, когда мы относимся не только к своему глазу, и к, а ко всему организму, как к творению, что мы творение, mm -hmm. надо относиться mm -hmm. с, Сам с уважением, Бог, да, над да, надо относиться с уважением, то, конечно, меняется понимание, представление, образ жизни, и отношение ко всему. И поэтому при первых ранних симптомах, если что-то возникло, лучше обратиться к врачу, лучше обследоваться, лучше исключить, чем будет. Но если есть уже глаукома, назначены капли, обязательно наблюдение, приходить к окулисту, обязательно проходить курсы лечения. Что-то изменилось какое-то, где-то изменили капли, обязательно сказать это лечащему врачу. Якщо вдруг з'являються якісь симптоми, то, то лісту. Зрозуміло. Да. Що ж, дуже дякуємо, дійсно досить Спасибо. цікава тема. Для мене так відкрився, відкрилося такий цілий світ ока, і виявляється, що там все а, ну, так от, все просто, але дійсно, і потрібно берегти. Берегти ще краще, ніж Зіницю ока. Не знаю, чи так можна говорити, ну але суть зрозуміла. Дуже дякую, що Спасибо. були з нами, розказали нам да. про це все. Да. А, друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про а, таку хворобу, як глаукома, і з нами була лікар Молох Катерина Гущина. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, звертайтеся до нас за номером телефону 08302020. А в нас зараз невеличка пауза, після якої ми продовжуємо нашу програму.